прекрати. Не издевайся надо мной. Больно. Немедли. Этот демон убил много людей. А иначе он бы не смог увернуться от атаки столпа. Танец бога огня. Сияющий удар солнца. Я попал? Почему он не контратакует? Разве он не из высших лун? Незука, не меняй свой облик. Не превращайся в демона. Ты ее отрезал. У него получилось отрезать голову. Так быстро. Но отрубленная голова высшей луны не гарантирует его смерть.